Красная кнопка горит, да? Рек? Нажал, да. Да. Вот мы гуляем на море. Вот мы взрослые. Идем с нами. Как вам нравится? Очень. Фика. Видишь, мама? Видишь, мама, мы совсем взрослые уже. Ну-ка. Какая кипона у вас? Да, у нас Сынок. новая шапочка. Сегодня купили шапочку Сыночек, Натанель. Вот какой. Комарики маленько покусали. Пойдемте искать бабушку сначала. новую. Пошли. Бай-бай.